В 1941 году Екатерина Павловна Семенкина, тогда еще просто Катюша, училась в восьмом классе. Но началась война, и Катя вместе с такими же 16-летними девчонками отправилась работать на завод. Там, на Сипсельмаше, вчерашние школьники, которые всего за три месяца освоили профессии слесаря, токаря, электрика, трудились у станков по 12 часов в сутки. Токарь Катя Семенкина вместе со своей бригадой делала снаряды для реактивного миномета, который в народе называют просто «катюшей». В 19 лет меня уже наградили орденом знак почета. Вот так вот. Среди награжденных в цехе нас 13 человек на Сипсельмаше награди, наградили в 1943 году. Стали вроде как праздновать награду. И смотрю, нас 13 человек из цеха. 12 мужчин и одна я, девчонка. Помимо того, что Катя трудилась на заводе, она еще ухаживала за ранеными. После долгой смены она с подружками садилась на электричку и ехала в госпиталь. Кроме того, что девушки должны были стирать бинты и приносить лекарства, им часто приходилось поддерживать бойцов морально, просто разговаривать с ними, читать им книги. Иногда такая поддержка была лучшим лекарством. Несмотря на все тяготы войны, в жизни Екатерины Семенкиной были светлые моменты. В июле 1944 -го года ее пригласили участвовать в делегации, которая повезла на фронт 24 «Катюши». Эти орудия были куплены на деньги, которые собрали новосибирцы. Четвертый гвардейский минометный севастопольский полк, тот самый, которому везли «Катюши», в это время стоял на отдыхе в Подмосковье, в Семиловских военных лагерях. Наша героиня вручала минометы, на бортах которых было написано «Новосибирский комсомолец», командиру подразделения одного из дивизионов. Бойцы в дивизионе в шутку называли Катю Семенкину 25-й Катюшей. Казалось бы, что это самое обыденное явление, что люди приехали в полк вручать Катюши. Но мы кроме этого еще привезли подарки от населения города Новосибирска и области. И сушеные грибы, и пельмени. И вот каждому хотелось какой-то блокнотик, карандаш подарить. В общем, все вот это мы оставили в воинской части в этой. Несмотря на то, что на территории Сибири военных действий не велось, сибиряки своим трудом тоже участвовали в войне. Школьники работали не только на Сипсельмаше, но и на многих других заводах во всех городах Союза. После победы в Великой Отечественной войне восстанавливать разрушенные города тоже пришлось всему советскому народу посмотрите, сколько построили и жилье, и детские сады, и школы, и больницы. Во все времена были свои трудности, были свои горечи, радости. Люди в то время как-то очень после войны сразу хотели учиться шли в школы рабочей молодежи, вечерние институты и техникумы. В 1946 году Екатерина Павловна ушла с Сепсельмаша, а бойцы 4-го Севастопольского полка продолжали писать ей письма. Через 6 лет Екатерина Семенкина вышла замуж и сменила фамилию, поэтому многие друзья военных лет потеряли с ней связь. Один из них, Александр Николаевич Щукин, комсорг дивизиона 4-го полка, искал Катю Семенкину целых 40 лет. Ее фотографию он увидел в книге, посвященной тружникам Сипсельмаша. Оказалось, что Катюша Семенкина стала Екатериной Шишловой. Александр Николаевич узнал ее номер телефона на заводе. Так, почти случайно, встретились старые друзья. А через год Екатерине Павловне предоставилась возможность встретиться и с остальными своими товарищами в Москве на встрече ветеранов, которые служили в четвертом минометном полку. В 40-летие Победы, ну, это была незабываемая встреча. Люди соскучились друг о друге, потом воевали они вместе, а при встрече, вот я вам говорю, что даже плакали. А когда расставались, уезжая по своим домам, очень было трогательно. «Писать труднее, чем встречаться». Писать надо, писать, а некоторые зрения уже не позволяют. Но тем не менее, все равно писали. И хотя бы чуточку но созваниваемся. 20 лет назад Екатерину Павну пригласили в Москву. Там она рассказывала школьникам о войне, проводила так называемые уроки мужества. И действительно, история войны становится гораздо понятнее и ближе, когда рассматриваешь ее через судьбу одного человека. И таких судьб, в которых отразились страшные годы войны, миллионы.